Я занималась по нашей тренировке за серией, она на пресс и репетиции. Я могу оставить. Пока не привычно, но в принципе я привыкла. Сейчас я должна уезжать на тренировку в спорт, поэтому продолжим уборку немного позже. Так, я действительно зарядилась камера. В общем, я хочу продолжить дела в комнате, перебрать вот эту вот коробку с Ну что, друзья, всем привет! Я впервые здороваюсь с вами в конце видео. Происходит это потому, что мне очень захотелось поснимать в новом формате. Это довольно популярная техника, которую используют в различных фильмах, видео. Ее также применял всеми известный путешественник Птушкин. Суть ее заключается в том, что съемка происходит в абсолютной тишине, либо под какую-то очень тихую, спокойную музыку, и зритель как бы погружается в атмосферу, которую смотрит. В моем случае это уютная домашняя обстановка. Надеюсь, вам понравился данный формат. Если это так, то дайте знать об этом в комментариях, чтобы я знала, стоит ли снимать такое в дальнейшем. И обязательно подпишитесь на канал, чтобы ничего не пропустить.